Вон я вижу, блядь. Совсем направо? Да. А вон там, да, вон там выезжали. Здесь, да, чуть назад сдавали. Я не вижу нихуя ничего. Арочка, да. Бля, арочка как села. Охренеть. Просто прикольно. Смотри, цвета. Ну да, не то что, да? В нем не такие. Я тебе говорю, не то что. На автомате я ничего не вижу. Опять ничего не вижу. Вот. Вижу, не вижу. Здесь мы брали правее. Вон, смотри, какая арочка. Снизу. Теперь правее сказал. Подровнее коробку. Давай, вылезай. Сели? Говорил в цепи. Да толкай, Слав. Купил. Ща. Подожди. Хорошо сидим? Хорошо сидим.